сніган степей зеленеется, и на гралях их выше темных туч цепи гор стоят великанами, по степям моря реки катятся, и лежат пути во все стороны. Посмотрю на юг, ливы зрелые, что камыш густой тихо движутся, мурава лугов ковром стелется, виноград в садах наливается, гляну к северу, там, в глуши пусты, снег, что белый пух, быстро кружится, подымает грудь в море силе, и горами лед ходит по морю, и пожар небес ярким заревом освещает углу непроглядную. Ну вот это ты, моя Русь державная, моя родина православная. Широко ты, Русь, по лицу земли, в красе, царственной развернулась. У тебя ли нет поля чистого, где бы разгул нашла воля смелая? У тебя ли нет про запас казны? Для друзей стола меча недругу. У тебя ли нет богатырских сил, старины святой, громких подвигов? Перед кем себя ты унизила? Кому в черный день низко кланялась? На поля своих под курганами положила ты татар полчищ. Ты на жизнь и смерть вела спор с Литвой, дала урок вяку гордому. И давно было, когда с запада облегла тебя туча темная. Под грозой ее лесопадали, мать сырая земля колебалась. И зловещий дым от горевших сел высоко вставал черным облаком. Но лишь крикнул царь свой народ на брань, вдруг со всех концов обнялась Русь, собрала детей, стариков и жен, приняла гостей на кровавый пир, и в глухих степях под сугробами улеглися спать гости на ноги. Хранили их в юге снежной, бури севера, они плакали, и теперь среди городов твоих муравьем кишит православный люд. По седым морям из далеких стран на поклон к тебе корабли идут, и поля цветут, и леса шумят, и лежат в земле груды золота, и во всех концах света белого про тебя идет слава громкая. И уж есть за что, Русь могучая, полюбить тебя, назвать матерью, стать за честь твою против недруга, за тебя в нужде сложить голову.